Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, hello, welcome. Thank you so much for subscribing. And if this is your first time of seeing my channel, hi, I'm Sarah, a Nigerian living in Germany. And in my channel, I make videos about the cultural difference between Nigeria and Germany, as well as my personal experience, product reviews, and reaction videos. So if you're into that kind of content, please consider subscribing. So guys, I'm back again with another reaction, and this time it's to Diana Ankudinova, and it's to her song Mama I'm Dancing. Yeah, so after my last reaction to Can't Help Falling in Love, this one was suggested, and actually this was Mama I'm Dancing has been suggested for a while now, and I've had it on my list, but again I got reminded to do it again from my last upload. And today I'm going to be listening to that. And without further ado, let us begin. Okay. Ooh, I love that outfit. It's like Cleopatra. It's like a музыка в углу, где плакала. Я с тобой везде неизменно. Пусть будут танцы здесь, не пускаем грусть. Пусть плюется пляс и формат светит. Музыка людей, вот мой габарит. Праздник жизни нам и улыбок строй. Ты готов со мной эту песню пой. И не в формате навязчивом, но я по музыке от сердца честный очень. И эту песню я пишу ночью. Свобода слова, свобода мысли. Чем проще мы здесь, тем больше листья. Взлет не быстро, но какой точный. Сто из ста выбиваем прочно. Пусть поется пляс и формат светит. Музыка людей, вот мой габарит. Праздник жизни нам и улыбок строй. Ты готов со мной эту песню. Diana Ankudinova! Oh, that was phenomenal. That was phenomenal. Bravissimo. Спасибо. Живой звук. Абсолютно. Ну что, Юрий Николаевич, близко ли вам происходящее на сцене в такие моменты, скажите? Да, почему же не слушай? Ну я обалдел вообще, я не готов был к тому, что вот сидит рядом девушка, сидит вот. И вот так вот говорит, вот таким голосом.
Мне очень понравилось, да, замечательно. Мама, я там... Ничего себе! Но это было не так низко, ну что вы. Знаете, это было настолько неожиданно красиво, неожиданно глубоко. Я совершенно был не готов, хотя драматические артисты очень хорошего театра, очень известные, они показывали мне ваши номера, пораженные вашим голосом. Вот тогда я первый раз вас услышал, но когда... Okay, yes, that was beautiful. Yeah, always unexpected. Like when I'm watching her song, when I'm listening to her song, I always forget how unique her voice is until she starts singing, and I'm like, oh yes, yes, that voice, yes. It's quite unique. It's very unusual. It's very unusual, and I really appreciate it. I appreciate it because, for one, I also have an unusual voice. Sometimes when I speak, people are like, you sound like a man. Sometimes, and other times people are like, you've got a golden voice. Other times people are like, oh, you know, like, and this is unique. I really appreciate it. It's very unique. Very unusual. It's very beautiful coming from a woman. It's absolutely beautiful. No matter what anyone else says, no matter what other people, there are people who are not like, who doesn't like different people. People who doesn't like, yeah, different. There are always people who are afraid of uniqueness. Yeah, there will always be people like that. But that doesn't mean we should not keep appreciating a beauty when we see one. And this right here is beautiful. It's beautiful. Mama, I'm dancing. I'm barefoot. Papa, don't wait for me. Don't wait up for me. I'm already drunk. It was beautiful. I really enjoyed that. Her voice is just magnificent. Her voice is absolutely beautiful. I really enjoyed that. And I hope you did too. And if you do, don't forget to give me a thumbs up and also hit the subscribe button, and I will see you in my next video. Thank you so much for watching. And as for this part, the rest of the part, I'm going to watch it alone because I don't want to keep you guys here. Or I'm going to let it play with, if you want to watch it with me, that's okay. But I'm going to watch this to the end. Живьем это ощущение намного сильнее. У меня практически нет слов, потому что очень сильное ощущение вот от первого знакомства с таким талантом большим. Спасибо большое. Спасибо. Пройдемся, продолжим идти по первому ряду. Пройдемся. Карина! Обожаю тебя. Дианочка, ну ты, конечно, царица. Тебе единственное, чего не хватало, это двух гиен на поводках. Так вот же они стоят. Смотри, а этот не стал приседать, знаешь, что он стоя гиена уже. Не о вас шла речь, просто ее образ вот такой царственный, величественный, повелевающий своим вокалом и энергией. Эта песня, ну, она достаточно простая для тебя, как мне кажется, для твоего диапазона и для масштаба твоего таланта. Но ты даже ее смогла украсить какими-то вот чуть-чуть фолка было, да, чуть-чуть мистики, то, что ты любишь. Ты себя целиком проявила. Молодец. Спасибо большое. Ну, Толь, давай. Дианочка, я, признаюсь честно, являюсь фанатом твоего голоса, потому что, ну, он Me какой-то too. Просто неземной, вот реально неземной, какой-то марсианский, там, я не знаю. Он, такая глубина в нем, Стас, почему ты встал? А я просто хочу посмотреть, как ты врач сейчас будешь. Не, а я не вру, я... Просто, чтобы вы понимали, этот простоял вот так, как, знаешь, человек на банкете уже третий час. И что я сказал? Я сказал, что песня мне не нравится. Не могу врать самому себе. Тебе я могу врать, а себе не могу. Но не нравится песня. Но песня, которая тебе не нравится, зазвучала так, что она тебе, ну, понравилась. Но она спела лучше, чем оригинал. Вот. А это уже победа. Я одна. Представляете, как Цой вот одним движением просто сейчас обидел двух девочек, теперь бы они это не так. Не будут с тобой здороваться за кулисами. Простите, но на вкус и цвет. Она вернется, тоже многим не нравится. Я вообще этой песни не знаю. Стас, а тебе нравится песня? Воскресенье, день рождения. Вот это нравится? Ты похож на маленького клявера, я тебе уже сказал об этом.
Сыночек, про клявера аккуратненько, ладно? Это последняя передача, где я с тобой снимаюсь. Но ты понимаешь, что это означает, что это в принципе твоя последняя на телевидении. Хорошая финалочка. Не просто со мной, а в принципе. Давайте к Диане вернемся все-таки. От Стаса к Диане. Дианочка, да. Напомни, пожалуйста, что ты мне, мама, я танцую. Что ты мне поставила в прошлом? В прошлый раз я тебе поставила двоечку. Отлично. Так вот. Как самый объективный член жюри. Я хочу тоже поговорить. Я ждала этого. Я, честно говоря, для меня, все, что ты делала сегодня, оказалось пустовато. Мне не хватило наполненности, мне реально не хватило драйва, вообще драйва не хватило. Никого не слушай, потому что вот эти все, ты понимаешь, они все так и будут тебя все время хвалить. Им просто в кайф. А я скажу тебе правду. Раз уж всколыхнулось дно, давайте уже, я не знаю. Марк, говори. Когда после выступления твоего ребята говорят «Тимур и Тимур», говорят «живой звук», это очень важная история, потому что ощущение, что это звучит фонограмма. Действительно, это важно понимать, что ты живьем, это было круто, у тебя невероятный голос. Но я, знаешь, хочу тебе сказать одну вещь. Понимаешь, песня стала суперхитом, у нее больше 200 миллионов просмотров. И эта песня может быть простая, но в этой песне есть философия двух девчонок, двух Маш, которые разорвали всех. И интернет, и радио, они сами написали эту песню, и под нее танцевала реально вся страна, не только страна. И хочется смыслов, идеологии, вот этой. Мама, мы всех порвали, все танцуют под нашу босую. Браво! Как сказала Алиса. Мне вот кажется, что все-таки исполнители делятся на две категории. Есть, которым нужен хит, а есть те, которые сами по себе хит. Вот у них просто неповторимый тембр или неповторимая манера. Что-то такое неповторимое, что ну вот просто вот отличает от всех, и все. А вот хоть он что споет. Вот Диана, несмотря на свой такой еще юношеский, можно сказать, возраст, она вот как раз из тех исполнителей, которым даже хит не нужен. Она сама по себе. Это мое мнение, да. Диана Анкудинова, друзья! Диана Анкудинова, девушка хит. Спасибо. За хитка. Okay.